Цель сеанса. Избавиться от всевозможных подключек, привязок, программ, сдерживающих восприятие реальности окружающего пространства, внутренних страхов, искажений, обид, сомнений, прошлого и настоящего. Отказаться от ложных представлений всего происходящего и с открытыми глазами смотреть и строить свое будущее. Идти по зову сердца, не оглядываясь, по сторонам, творить свое будущее совместно с той, которую встречу на своем пути в любви, радости, согласии. Творить во благо общества и для себя, наслаждаться этим процессом и быть самому счастливым днем. А для этого необходимо рассмотреть. Первое. События, происшедшие в моей квартире 10 февраля сего года. В это время я находился в отъезде за 200 километров от дома, а по приезду обнаружил согнутые шарнири книжного шкафа, металлические, которые пришлось исправлять молотком. Согласно внутреннего голоса, в тот день произошла смена моей сущности, вернулась материнский аспект души, которая была в меня при рождении. Произошла пятая смена аспекта при жизни. Второй вопрос. В случае нападения на сердце в 2 часа ночи в последней декаде января. В тот период происходили постоянные нападки искусственного интеллекта, а также трансляции НЛП в окружающее пространство. Но баловал искусственный интеллект, просто баловался иногда. Третий. Странные звуки с моего плеча при ходьбе, которые я сначала воспринял как звуки из наручных часов. При дальнейшем наблюдении убедился, что звук исходит из левого плеча. Даже если рука и прижата, но при движении звук все равно издается. Как будто птичка поет, цик-цик-чирик, что-то вот такой звук, такой приятный, но я его слышу, и он поет постоянно. Но с короткими такими интервалами. Эта рука была у меня тут поломана тоже, вот, и правая, и левая. Четвертое. К осени при приближении холодов на ладонях с внешней стороны, появляются красные пятна. Они такие яркие бывают. Холода кончаются, вот уже сейчас их нету, только эти места, кожа такая была, но шершавая становится, уже пропала. Это где-то в ноябре, декабре, январе, вот такое, кремом мажу, все прочее, но это такое вот. И как будто там страшная болезнь какая на людях показывается, неудобно. Так, дальше. Из предыдущего сеанса известно, что в детстве у меня было открыто видение, но с испугу я эту способность закрыл. Не пора ли то решение с детства отменить? Как-то хочется, чтобы третий... Я не поняла еще раз, Альбинос. Но в детстве у меня было видение открыто. Видение. Да. Видение. Я с испугу закрыл это, на меня там нападение было. Я еще маленький, когда был, прикрыл это дело, чтобы не мешало, наверное, или с испугу, что-то такое было. Сколько лет вам было? Ну, там, не знаю, возможно, 3 года, 4. Я не помню. Вот, точно. С детства очень мало. Там войну чуточку помню. Пару картин только так вот с того момента. Я когда уже подрос, там уже все другое. Я вот когда маленький был, все пропало. Дальше. 6. Ухудшение зрения левого глаза. Оно мне с детства что-то было, как-то криво я смотрел. Мог в одну сторону так косо смотреть, хорошо видеть, но так нет. А теперь как-то как будто пелена какая-то где-то вот прикрыла. Хуже стало. 7. Хотелось больше внутренней открытости и разговора с самим собой про себя.
8. Самый впечатляющий сон в моей жизни, после которого родилось стихотворение под названием «Слово Божье». И что это было? Подсказка или что-то другое? Ну, там остальное, если останется время или что-нибудь, один вопросик будет от меня. Все? Какой вопросик? А там про человека спросить. Я не знаю, может, из сеанса там откроется что-нибудь, и не надо будет. Не-не, спрашивайте, спрашивайте. Но я хотел... Тут мне двое появились. Альфонсос и Зенонос. Вот. Что с ними такие люди... Зенонос очень подозрительный. Он в дружбу навязался и... Но со стороны я услышал про него нехорошие вещи. Вот такое дело. Виктория, ты в эфирном пространстве. Да. Что ты видишь? Я вижу Альбиноса и вижу, что кто-то в секторе магии. От сектора магии идет такая подключка черная, и она раздваивается вот так. А вектор вот так уходит вот так с правой стороны повыше, и там такая платформа. На этой платформе кто-то ходит. И раздваивается, вот так идет в сектор сердца. И там как будто бы кто-то делает какую-то операцию. Он вот так просит, как хирург, просит какие-то инструменты. Потом в секторе интерферентов вижу как будто бы какой-то то ли шкаф, то ли что-то. И такой, и ножка такая, как, ну, считывается ножка. Выглядит как такой шарик. И как будто бы кто-то его вот так бьет. И в этот момент получается, что энергия уходит с этой ножки. Он как будто бы пошел вот так на бекрень, этот шкаф или что-то такое. Вот. Это как все такое, ну, навязанные эти программы, действия, вот это все. И я вот смотрю, и так интересно, оно вот находится в энергосфере, как считываются дальние рубежи у Альбиноса, и они вот так выходят у него, как будто бы вот так взяли, вот так и с головы вытянули на такой какой-то какая-то энергия такая, как желеобразная. Угу. Хорошо, Виктория, разберемся. Отсоединись от этих ситуаций. Да. Найди в эфирном пространстве на счет 3 эфирное тело Альбиноса. 1, 2, 3. Я его вижу, когда у него что-то странное в голове. У него как маяк. Знаешь, маяк так крутится и таким лучом. И вот у него вот где-то там что-то крутится против часовой стрелки, и вот так этим лучом светит. Сейчас я считаю. А в сердечной чакре у него подключка в сердце. И потом я вижу, что от этой подключки у него что-то с руками не то. У него руки как импланты, то есть это какая-то конструкция, вот эти плечевые сердечные чакры. И руки, как будто бы в руках такие импланты черной энергии, как будто это робот какой-то, да? То есть эти программы... Управляющий. Да, управляющие программы, да. Хорошо, Виктория, читай эфирная ДНК. Альбинос ли это? Да, это он. Спроси у Альбиноса, разрешает ли он потрудиться с ним и для него. Он говорит, разрешаю. И в этот момент у него вот такая волна идет из сердца, прозрачная, и он берет в руки эту волну, как веревку, и она вот так вот волной такой. Он говорит, что ему нужно
отключить его сознание и показывает на эту платформу черную, которая в секторе фактически жертвоприношений и управление сознанием. И вот в секторе магии кто-то есть. Хорошо. Кто находится в секторе магии, приказываю проявить согласно физической ДНК. Появляется какой-то человек, звучит имя, и он как будто бы вот так, знаешь, как кот, Заискивание. заискивает так, черная энергия, считывается как управляющий сигналами радара. Мгм. Приказываю этому человеку назваться, кто он есть. Пусть напишут его имя. Ну, звучит четко последнее. Как Ну, знаешь, говорила, да. а ну, скажи, как этого зовут? Что такое зеленос, зеленс, что такое? А Если другого? только автор Альфонсес, что-то с этим связано. Ну, Ну, неважно, вот так оно и звучит. примерно, да? Которые, Примерно. мгм. Но точно сказать, Ну, для нас имена немножко не знакомы, поэтому вот хорошо, он, как может, его оно придет называть? сейчас. Хорошо. Потом придет, я думаю. Хорошо, вот этому человеку Вот приказываю. этот, который какой-то. Я там написал. Зеленс или Зименс. Да, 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 Ясно. да, это вот этот. Ну хорошо, ладно, я понял. Потом разберемся. Ничего страшного. Хорошо, приказываю этому, как он назывался, управляющий сигналом, приказываем отвечать, что он делает в пространстве Альбинуса. Он говорит, что он устанавливает прослушку. И я вижу, что какая-то ситуация, как будто бы он в дом зашел, в квартиру. Мгм. Так. Это на физике? Ну да, я вижу какую-то дверь. Сейчас я... Мгм. И как будто бы проводочек такой тянет. Но я его увидела, и он берет и как будто бы соединяет, но оно вот так в эфирном плане выглядит, как будто из сектора интерферентов соединяет, но он как будто бы отгрыз вот эту изоляцию, и там показался такой проводочек, как медный. И я вижу, что он вот это так накручивает. И вижу такую маленькую штучку, как будто бы такая прослушечка, знаешь, Микрофончик такая маленький. маленькая-маленькая, ну вообще как кнопочка такая, Мгм. толстенькая, но маленькая. Ну вообще, как будто бы Ну, сейчас я там, его... как спичечная иголка бывает, такие маленькие. Нет, он больше. Я Ага. его попросила, чтобы он положил ему на руку, чтобы я посмотрела. Но оно чуть-чуть побольше, так как 4 миллиметра где-то. Вот так. Мгм. Ну да, хорошо. Он Примерно. говорит, что я его спросила, что он делает. Он говорит, что ему нужно знать правду про местоположение. То есть это жучок, который дает, я слышу задачу о перемещении, и я вижу, как карта, и по карте так шук-шук-шук-шук-шук. Мгм. Перемещение. Он говорит, что ему нужно знать, где он сейчас. А Да, это куда на он? букву Z.
да. М. А куда он его установил, в какое место? И я увидела пиджак, как будто бы кинул ему в карман. Мгм. Так. Приказываем ему отвечать. Зачем это ему нужно знать, перемещение Альбиноса? Да, это этот пиджак, ну, или куртка какая-то, вот это что-то. Оно висит как будто бы, в прихожей. Что ты Мгм. спросил? Приказываем ему отвечать, зачем ему это нужно знать передвижение Альбиноса. Но Альбинос был тогда возле него, близко где-то, как будто бы. Я не знаю, то ли это на физике, то ли это так в эфирном плане считывается. И Мгм. твой вопрос вообще не слышу, он куда-то уходит вот так. Еще раз скажи. Приказываю убрать этому человеку все защиты на снятие магии и колдовства. Приказываем убрать иллюзии, все блоки. Приказываем отвечать, зачем ему нужно устанавливать жучок Альбиносу. Он говорит, что он управляющий навигацией. Он говорит, что ему нужно знать, куда попала душа Альбиноса. И он называет Альбиноса почему-то преступником. А я Мгм. спрашиваю, почему Альбинос, по его мнению, преступник? А он говорит, потому что он отошел от нас. Мгм. Кого он имеет отношение от вас? Что это? Что это за... Кем они себя считают? Звучит Российская империя. И вижу в секторе магии такой двуглавый орел. Красный Мгм. почему-то. И шеи такие, как это, какие-то потрепанные, такие, как перья, как будто бы. Ну, красный почему-то этот петух двухглавый. А этот человек держит этого петуха вот так за ноги. И ноги у него такие, как у мертвого петуха, как будто бы почищенные такие, знаешь? Как Мгм. курица, которую вот продают в магазинах с ногами. Мгм. Такие желтые ноги, прямо видно кожу эту всю. Вот. И слышу удушье, и вижу, как от этого человека идет, я думаю, что это энергетические импланты. Вижу, как Альбина спит, и у него как будто бы его такое удушье в сердце, как будто бы его так вот какой-то вакуум. Мгм. И вижу, как Альбинас говорит. Вот точно так же, как он мне рассказывал. Он говорит, что это, спросил сам у себя. И вижу, как эта черная энергия, как сущность из сектора интерферентов, тыкает в него вот этим проводом, который вот этот человек там приготовил. Вот так тыкает и говорит инфаркт. И вижу, как Альбинос это выталкивает из себя, и пух, вылетает вверх с этого пространства. Его энергосфера вот так раз вылетает вверх, как ангел. Мгм. И я считывается, потому что он расторг контракт. Он расторг контракт на союз, идет с преисподней. Мгм. А я подумала, что это вообще за слово такое преисподняя? А в польском, украинском языке есть такое слово, ну, в польском больше, сподни– это штаны. И преисподняя– это то, что находится вот в штанах. И я вижу эту попу с такой черной подключкой, вот как человек идет в туалет, да, Мгм. по-большому. И вот оно точно как будто бы выходит из человека, это черная энергия, вот это преисподняя, то есть то, что
прячется, то, что должно быть спрятано, отходы, Мгм. энергетические отходы. И я слышу дефективные решения. Мгм. Так, хорошо. Так, вот этот человек, он находится в секторе магии. Там еще не все. Давай еще Мгм. посмотрим. Это понятно. Я его заморожу чуть-чуть, Да. потому что от него идет такая вот подключка прямо в сектор жертвоприношений, да? И там такая платформа. На этой платформе я вижу странно. Я вижу, знаешь что? Там такие Мгм. люди ходят какие-то, то ли люди, то ли не люди, черные. А перед ними такой экран, который вот так мельтешит. Он такой, как стеклянный, как будто бы изо льда сделан. Такой экран. В этом экране э, почему-то лицо Путина и считывается Путин. А они все ходят возле этого телевизора, как будто бы обслуживают этот телевизор. Ходят, смотрят туда-сюда. Считывается путинская пропаганда. А эти черные сущности, они Мгм. считываются как энергетические вампиры. А причем тут Альбинос? Как они связаны? Эти сущности показывают, что Альбинос как будто бы зашел в этот телевизор. Это как портал какой-то. Ну, вот этот Это экранчик. пространство, это какое-то. Да, оно вот такое, знаешь, как будто лед, такой рыхлый лед. Мгм. Вот этот экран, и он вот так затягивает внутрь. Сейчас я посмотрю. И я вижу, что там внизу, в секторе интерферентов, находится, ну, считывается вот так, клочок его энергии. Мгм. Когда Альбинос потерял этот клочок энергии? Я вижу, что он под контракт с этим человеком. Мгм. Так, где этот контракт? Давай Он посмотрим. говорит, вот он как кот, так энергия, вот этот дух, который в этом человеке, он вот так вот трется о него, о левую ногу, и говорит, я приду к тебе ночью. Мгм. Говорит, я буду спать с тобой. И этот дух, это он делает вот эту операцию. Сейчас ему приказываю показать, что это он делает в сердце Мгм. Альбиноса. И я вижу, что получается снова такая, как такая таблеточка. И там какой-то шарнир. Если бы я еще знала, что такое шарнир, но оно выглядит вот так, как этот, как какой-то шарик. Это как коленный сустав, шарнир, Короче, как выглядит оно вот шарик так, как такая в вазе. шайбочка, а в Мгм. этой шайбочке черной такой шарик. Считывается шарнир. Мгм. Вот. И он, эм, Так. я слышу гибкость ума. Мгм. Он делает какую-то, ну, это, как говорится, эфирная операция, но там есть какой-то контракт, то есть соглашение. И я вижу там, как эта игра камень, ножницы, бумага. То есть там Мгм. Альбинос, он находится сам у себя, как в секторе магии, то есть это ситуация. Вот я вижу Альбиноса, он говорит что-то, улыбается там, ну, общается вот его голосом, все. И он типа соглашение подписывает с духом этого человека, а этот человек считывается как тот, который не расторг контракты. Мгм. Увязший.
Да, работающий на коллаборация. систему. Он считывается как работающий на систему. И я вижу, что Альбинос, когда на него вот эта атака была на сердце, его спасло то, что он имел уже расторгнутые контракты с антимиром. Но так и считывается, что он спас себя как заблаговременно, то есть наперед. Мгм. Так, что произошло с гибкостью ума Альбиноса в этом контракте? Он, вижу, у него такая какая-то синий цвет, какой-то листочек или нет, не листочек, что-то такое плотное, как книжечка. Почему-то такой яркий синий цвет, а он у меня считывается как НЛП-программирование, да, негативное. И там почему-то вот этот орел с 2 головами. Мгм. И снова я слышу «Российская империя». А спроси у Альбиноса, что это за синенькая книжечка, что это такое? А он говорит, что это его договор о ненападении, Мгм. пакт миролюбия. А я спрошу сейчас с кем, и вижу, как этот петух, который вот так вот, этот дух держит этого петуха, а у петуха такие когти. И он Мгм. вот такие черные когти, и он начинает как бы лезть этими когтями к Альбиносу. И Мгм. Петух. здесь очень много привязано, да, на физике. И снова этот какой-то шкаф, и там тоже такой, как шарик, и так пух, как будто бы его кто-то ударил, и он так, ну, вот так перекосился. Мгм. Хорошо, вот этот договор они... И он говорит, мы следим за ним, мы следим за ним. Мгм. И я вижу там у этих людей Мгм. эти 2 мужчины. У них как будто Да. бы на такие, знаешь, как эти наушники. Ага. Так. Приказываю им отвечать. Почему для них важно следить за Альбиносом? Они показывают, разворачивают карту, ну, как географическую, военную карту. Мгм. Говорят, вот такие слова идут: действие, планирование, вычитание, вычисление. Вот они там вычисляют. И они говорят, что вот это вычисление и сразу вот эта функция радара, вот Мгм. это что-то сейчас, Поиск. вот это, да, и он крутится в голове у Альбиноса, вот так крутится и как бы считывает информацию, но это искусственный имплант, этот радар, это искусственный имплант, передача информации. То есть они его используют как для транслирования, передачи их энергии, их информации. И вот заключено вот на этой игре, какая-то игра, Мгм. то Давай есть посмотрим. контракт, да. Мгм. Давай посмотрим этот контракт, этот договор о ненападении. Пакт миролюбия этот Да, да, контракт. да, да. Мгм. Кто стороны контракта, приказываю проявиться согласно эфирной ДНК. На физике они были в его квартире. Я вижу дверь, какая-то дверь, как будто бы такая
из комнаты в комнату, такая хлипкая, ну, М. какая, Межкомнатная. Мгм. да, с Просто. какой-то комнаты, то ли это с верандочки какой-то, Так. вот. И там такая, как перегородочки такие, и что-то тоненькое, то ли картонка, ну, что-то такое вот. Вот, и так, сейчас, контракт. Мгм. Сейчас давай вернемся, а то я... Вернись, Виктория, я приказываю проявиться сторонам контракта согласно их эфирным ДНК. Кто на эфирном плане, стороны контракта. В секторе интерферентов появляются снова эти сущности, которые вот там вверху были, которые возле этого экрана. А, Так, я их никогда раньше не видела. Это как программы, Мгм. считываются как духовные сущности, имеют отношение к сектору магии. Сейчас я приказываю им называться, кто они. Сейчас я их разберу, Мгм. считаю. Это как программы, искусственные программы. Я их вот так сверху, они как магия, черная энергия, утилизация, имеют отношение к этим какашкам, так называемым подключкам. То есть Мгм. они как бы, я слышу, спускают человека в унитаз. То есть это программы утилизации человеческих душ. А внутри, когда я вот так как будто бы разрезала одного из этих сущностей, и вот так разложила, знаешь, как Мгм. рыбу. Мгм. А внутри там такое, как свечение идет, и такие, как проводочки, такие соединения, и такой синий цвет, ярко-синий цвет. Считывается NLP-программирование, утилизация постоянно вот идет. Это программы такие. М. И снова я слышу утилизация человеческих душ. Мгм. Так, а кто стоит за ними? Кто хозяин этих программ, приказываю проявить согласно эфирной ДНК. Какого-то бордового цвета идет подключка, считывается как раздвоение в сектор магии, и портал открыт в сектор интерферента. В секторе магии получается, я слышу контактер. Этот человек Z, он контактер. Мгм. Я слышу, что он налаживает связь. Вот как будто бы он на физике был в доме и сделал вот с этой штучкой, с этим шарниром что-то. Мгм. И он считывается как контактер, Мгм. как служба безопасности и контактер. Так, приказываем отвечать, с кем он контактирует. И он показывает, говорит, что он контактирует С Альбиносом? преисподней. Мгм. Ну, Понял. контактер. Понял. И Контакт. показывает, как портал такой открытый, и там такой огонь. И Мгм. говорит, что им нужна душа Альбиноса. Мгм. А я спрашиваю, зачем? И он показывает, как такие черные провода, как будто бы... А Альбинос по сравнению с ним такой огромный-огромный. А он такой маленький-маленький. И считывается смешно, так дрыщ. Мгм. Ну, знаешь, как клоп какой-то. И Мгм. он хочет вот это обмотать Альбиноса такими черными, как проводами. И говорит, что нужно как бы как громоотвод отводит в сторону, да, Мгм. так им нужно отвести вот эту энергию, захватить и отвести в сторону. Он говорит, что им нужно подпитать их подземную электростанцию.
Что это за пассивная электростанция? Что это такое? Я слышу, как будто бы какая-то коммуникация, подземная коммуникация, ну, как логистическая коммуникация, Мгм. говорит, между разделами ФСБ. Мгм. Говорит, нейронная связь. Говорит, что они научились передавать информацию. И я вижу по нейронной связи человека. Я вижу, как естественная нейронная связь человека, по ней вот так параллельно вот идет такая какого-то бордового цвета, такие прожилочки. И снова слышу утилизация души, утилизация человеческой расы. Так, а кто главный хозяин этих всех конструкций? Приказываем главному хозяину проявиться в его пространстве согласно его эфирной ДНК. Ой, с этой преисподней, с этого огня кто-то как Поставь выскочил. Сейчас я его... защиту, стекло э, с отражателем. а я как будто бы, ну, уже в защите. Мгм. Так, кто он такой? Считывается как мировой господин. Мгм. Очень плохие энергии. Аж тошнит. Хорошо, Виктория. Приказываю Вот, ему сразу отвечать. объединяй. Ага. У него такой, как зубы, черные. А я все записываю, считываю. Мгм. Вампир. Это главный вампир. Мгм. Это духовная сущность Люцифера. Посмотри, Виктория, у этого вампира есть ли частички души альбиноса? Есть. Он держит как в правой руке, как будто бы вот так захватил, как-то под руку. Мгм. И считывается новый договор на союз. И связано это с этим человеком мурлыкающим. Мгм. Считывается спецслужба, разведка. И Хорошо, снова я Виктория. слышу, как попал под колпак. Мгм. Давай посмотрим договор, который заключил Альбинос. Что это за контракт? Какие его условия? Я слышу разрешение применить нейросеть искусственного интеллекта как бы на нем. Вот это, что по его нейросети продвигается еще одна. Вот эта красная нейросеть. Мгм. Получается, что в его пространстве, в секторе магии находится ФСБ. А кто они Мгм. вообще такие? А каким образом они вообще это могут сделать? Интересно. А он говорит, что у него разработки есть. Это института психиатрии или психологии. Психиатрии. Мгм. Института. И показывает такой шар. Называется этот шар мандала. Мандала сознания. И говорит, что они управляют человеческим разумом благодаря психоанализу. То есть это психотронное оружие. Сейчас Мгм. я его закрываю и спрашиваю, а нужно ли разрешение человека на то? А он говорит, а как же? Говорит, у нас все документы. Я ему приказываю показывать все их документы, по какому праву они вторглись в пространство Альбиноса. И он показывает это
этот дух, который трется о ногу, говорит, стерся в доверие, Мгм. вот, и втерся в доверие. Так, из этих документов какой впервые заключил Альбинос? Самый первый, когда они Я вижу, получили Альбинос труд. вот так сидит, как будто бы голову подпер руками и смотрит в экран. Снова вот этот экран. Вероятно, этот человек или кто-то из них, он с ним не знаком на физике, он в экран смотрит Мгм. и говорит, и смотрит вот так, а с этого экрана, он точно такой же, вот как экран тут был, вот здесь. Мгм. Выходит такая, как река черная, и потекла вот в сектор интерферентов. То есть она связана с тем, а он смотрит и говорит, что разрешил поставить себе кнопочку. И показывает, что в сердце доверие, Мгм. довериться другу. То есть он это принял как какого-то друга. То есть он доверился, главное ключевое, доверился, не себе доверился, а поверил этим людям. Мгм. Так, поверил другу. Так, и отдал он, то есть это вот этот контракт, получается, когда он доверился другу. Это один и тот же контракт, Виктория, который мы рассматриваем? Это один и тот же, да, да. Мгм. Хорошо, давай посмотрим контракт, на что согласился Альбинос в этом контракте. Он говорит на удар по сердцу. Мгм. Это с одной стороны, а с другой звучит мне вот так. Получить опыт прощения. Хм. Это со стороны антимира? Прощение. Я сейчас его спрошу, какой М. опыт. Нет, он Мгм. поворачивается как в сектор первотворца и как смотрит, там лицо такое огромное, Мгм. и ангел такой. Это его высшее я. А можно я поднимусь повыше? Почему я тут нахожусь? Да, повыше поднимись, Виктория. Хватит там рассматривать это, пусть оно остается Да, внизу. так Мгм. приятно. Так, я поднимаюсь вверх и сейчас стою вот так рядом с этим. А это его лицо. Мгм. То есть это его высшее я. И он так смотрит, как вниз, а там, я слышу, на перипетии Альбиноса. А вот его физическое воплощенное, а вот там еще ниже считывается, что он потерял согласие какое-то. Там согласие, вот там, где этот Люцифер держит его. Мгм. И я вижу, что Альбинос согласился вот на эту установку радара на сердце. Я услышала, рука скрипит. Мгм. Так, а что это такое? Там такое крыло, вот здесь. Вот такой, как шарнирчик. Какой-то шарнир постоянно везде. Вообще везде. И здесь тоже как шарнир какой-то. И там такое крылышко, как какой-то птички. Мгм. И сейчас я посмотрю, что это за... Вот эта птица, это крыло этой птицы, это символ
демонического воздействия, магического воздействия. Мгм. Также считывается каракатица сознания. То есть этот символ, то есть это проявляется на физике, этот шарнир. Это как подсказка. И мне сразу идет подсказка. Помнишь, как магия была с этими гнездами, да? Эти птицы тоже. Мгм. И потом, когда я искала картинку, дала запрос, когда делала на украинском канале про войну, то мне картинка сгенерировалась как черная птица, как антипод этого голубя, да, который принес весточку хорошую и веточку Ною о том, что уже вода спала после потопа, да, то есть Мгм. это метафора. Добрая весть. Мгм. Добрая весть. А вот эта черная птица, и это проявление на физике, вот эти птицы бьются в окно, еще что-то, это как раз и есть психосоматика на событиях, то есть психосоматика в событиях, которая показывает, дает подсказку, что есть магическое, я слышу снова, дефективное решение. Мгм. Так, хорошо, давай вернемся тогда к контракту, Виктория. Так, он согласился на удар по сердцу. Что это Да, значит? я слышу умереть и отдать душу. Вот. Мгм. Люциферу, в лапы Люциферу. Так, понятно. А этот опыт прощения, это что он хотел получить? Для чего ему это нужно? Я вижу, я слышу, чтобы осознать себя, и вижу в тот момент, когда он говорит сам с собой, обращается к себе, что это, и принимает решение это удалить от себя. Это как раз и есть тот опыт прощения в действии. И он обретает вот это осознание своей собственной силы, своего божественного естества. Я слышу, что он обретает разум. И вижу, как его энергосфера в этот момент становится такая плотная, естественная защита. Мгм. Я слышу кон жизни. То есть он отстоял, так работает кон жизни. Он отстоял свое право на жизнь. И в этот момент я вижу, что часть, я слышу коллаборации, той энергии, которая в результате коллаборации попала в руки Люцифера, и она вот так как-то выходит от него, и сразу идет отпечаток на будущее, то есть она отсюда уходит как бумеранг в будущее. То есть вот это, теперь понятно. То есть он принял решение, поверил этим каким-то ФСБшникам, а не себе, и это привлекло вот эти все события и отложил отпечаток на будущем. А когда он это отменил, то сразу оно отобразилось, как отбилось как будто бы в будущем, и потом как резиночкой вот туда, в сектор магии. И я вижу, что он вот так как будто бы эту, как желеобразная энергия, которая вот так его закрывает каким-то полосой такой, снимает с себя, и этот радар вместе с этой слизью уходит. Я передаю, что он берет и ломает этот радар.
вот так Мгм. берет, а оно как лопасти такие, знаешь, а он их собрал вместе, эти лучи красные, а потом взял еще и об колено левое, отломил, ну, переломал это. Мгм. Я передаю Альбиносу, что он может в данный момент, да, и он возвращает как бы доверие собственному я, себе, а высшее я в это время очень сильно радуется, вот так радость такая там возвращается, а он вот такой вот вздох, я слышу. То есть и энергия, его энергия жизненная возвращается из этого сектора интерферентов, и эти лапы, которые его там держали, вот так отпускают его. А я ему передаю, что он может сейчас приказывать этим людям, этому всему, и оно, ну, забирать их воздействие. Воздействие. И я вижу, что он как будто бы поднимает эту ножку какую-то этого шкафа или что это такое. Вот так поднимает, и оттуда такая пластиночка красная, шух, туда ушла. И вот это тоже уходит. И он берет вот так и эту черную подключку к сердцу тоже выталкивает и поднимается вверх, как ангел. Мгм. Я передаю Альбиносу, чтобы он приказывал всем этим магам, которые находятся в секторе магии и интерферентам, убирать все чипы, подключки. И я вижу, как он вот так вот и вырывает вот это крылышко. Мгм. И снимает вот эти импланты, эти черные энергии в руках. Я слышу роботизация, как робот, да, то есть эти программы, которые человека делают роботом. Я передаю Альбинусу, что вот его аспекты, вернуть гибкость своего мышления, вернуть способность воспринимать мир таким, каким он есть, и при этом оставаться всегда живым, лояльным к самому себе. А эти все программы, догмы, пусть он отдает туда, откуда они пришли. Он живая божественная душа. И пусть он отсоединяется. Я вижу, что с него как будто бы сходит такой каркас. То есть Мгм. внутри его энергосистемы как будто бы такой металлический каркас. И он уходит, он как бы выходит с этого каркаса. Я передаю ему, чтобы он выталкивал все чужеродные импланты, чипы, подключки и очищал все его пространство. Ну, это все так интересно происходит. Вот он как будто бы вот так достает с какой-то далекой полочки что-то. Я передаю, чтобы он вернул всю его энергию с всех тех мест, где он доверял чужим людям, программам, а не самому себе. И в этот момент я вижу, как они заметушились, потому что в секторе принятия решений и жертвоприношений там взорвался этот экран, где был там Путин, который что-то говорил. А в секторе магии, где тоже такой экранчик, где вот так Альбинос сидел, эти Мгм. программы заставляли его, потому что эти импланты заставляли внимать этим людям. Вот. И они сильно заметушились и кричат: оно не работает, не работает. Ну да, Мгм. против воли человека никакие пси-технологии не работают. И Мгм. я передаю Альбиносу, чтобы он возобновил. И мне приходит вот так свои расторгнутые контракты с антимиром. Возобновил. И я смотрю, что это такое, да. Мгм. Потому что появляются вот как будто бы такие серые руки, импланты такие. Вот Мгм. так, они скрещены пальцы, здесь его руки. А здесь такие импланты. Вот здесь руки и такие импланты. Вот так пальцы скрещены, серые. И он... Сейчас я хочу посмотреть, что это такое, почему они скрещены вот так. Мгм. И я слышу, что это программа тянется в сектор интерферентов. И я слышу возобновить контракты.
Так. Мгм. Так, откуда эта программа, когда она появилась в личном пространстве Альбинуса, эта программа? Эта программа, я вижу, я слышу, вредить себе. Мгм. Она выглядит, как будто бы ходить на костылях. Я слышу принимать деструктивные решения. Вот как будто бы на костылях. Мгм. Вот под руками вот так такие костыли серого цвета, а там вот такие, как, ну, как костыли, две палки такие черные. Мгм. Я слышу агрессия, насилие. Давай посмотрим, когда Альбинус впервые принял эту программу на физике, что происходило. Я слышу вредить другим. Он как будто бы сам от себя вот так отворачивается. Слышу, Мгм. не слышать женщин. Вижу, какая-то женщина стоит и что-то говорит ему. А он вот так отворачивается. Это программы в нем так работают. Я слышу личностный конфликт. Он так отворачивается, из его сердца вот такая, как пика, так, пух, атакует эту женщину. Она как Мгм. будто бы на кухне у него. Ну, это такая домашняя обстановка. Мгм. То есть я ему передаю информацию, чтобы он сейчас оценил ситуацию, посмотрел на себя со стороны вот этого внутреннего наблюдателя, своего высшего я, потому что оно так и есть. Вот он огромный, как ангел стоит, а вот эти программы, это как творение его рук, да, Мгм. которые сформировались благодаря его ну, как Выбором, бы решением. решениям, да. Мгм. Я Так. передаю ему, что он может все его эти решения, это же его детище, это он натворил это все, Мгм. насоздавал. Но этого уже ничего нет. То есть это все в прошлом. А прошлое не должно влиять на будущее, и он может сейчас принять решение, чтобы его будущее основывалось только на его живой душе, здесь и сейчас, в этом моменте, в живом моменте, когда он в данный момент живет, а не тогда, когда эти решения были когда-то приняты. И я вижу, Мгм. что он сидит, как будто бы такая сеть рыболовная, вытянутая из моря. И там такие коробочки, такие похожие, как прячут в такие коробочки очки, например, да? Вот они все одинаковые. И он берет эту коробочку, достает. А там такой велосипед маленький. Мгм. И этот велосипед вот шух-шух-шух-шух сам по себе едет. Эти программы, которые заставляют крутить вот эти колеса э, Мгм. этих событий жизненных по одной и той же траектории. Я ему передаю, что он может сейчас убрать все эти энергетические негативные программы, заставляющие его мыслить стереотипно, и поменять, и принять сейчас решение управлять своим собственным жизненным интеллектом, волей по собственному желанию Мгм. и выбирать его жизненный путь. Я вижу, как из его сердца вот так, как лучи солнца сияют, и начинают вот так они выходят, а потом закрутились и начинают как цветочки расцветать. А он Мгм. смотрит на себя и смотрит на его пальцы. И с его пальцев тоже такие цветочки растут. И я ему передаю, что он может гармонизировать абсолютно все его пространство
и так Мгм. интересно. И он как будто бы, вот идет такая информация, он воскрес. Он воскресает. Он как будто бы, вот мертвый человек выходит из гроба, вот у него отсюда, вот он выходит с этих пространств высшие, а с него еще какой-то человек, образ человека, вот так, как будто бы параллельно перед ним, красный цвет такой. Он просто отваливается. Я слышу, что это программы самоубийства. Ну, правильно, все плохие, ну, негативные энергии, да, которые человек получает, он получает в результате неправильных решений. И они все приводят человека к самоутилизации, то есть это саморазрушающие программы. Я передаю Альбиносу, чтобы он сейчас отменил принимать в его пространство какие-либо эти энергетические блоки, программы, чипы, импланты, развязал это все. Я вижу, как он встряхивает эту сеть, чтобы он достал все его энергетические запасы, все его решения со всех тех мест, где он принимал неправильные решения, которые вредили его божественной жизни. Я вижу, как этот меч, который выходил по направлению к этой женщине, он вдруг поворачивается, то есть эта программа у него уходит, то есть он взял контроль над своей жизнью, над этими программами, и вместо этого луча сейчас я вижу такой, как какой-то, ну, вместо черного луча, такой какой-то, как вот такой. Я ему передаю, хочет ли он заменить это на энергию любви, а он плачет. И говорит, что хочет, говорит, что он много-много обижал. Я ему передаю, что это его опыт. Пусть он простит себя сейчас, в данный момент, простит и простит всех этих женщин и мужчин, и всех животных, и людей, и детей, и все обстоятельства, потому что за то, что они подстраивались под его программы и помогали ему продвигаться в этих негативных убеждениях дальше. Пусть он это все простит, потому что это просто его жизненный опыт. И я вижу, как он как будто бы из какого-то такого цветочка, как колокольчика, просто вот так выходит вверх. Я передаю, чтобы он полностью восстановил свою целостность, гармонию. Вот он так как будто бы отрывает от себя с левой ноги. Что там на левой ноге? Мгм. Что это? Что это за энергия? Я вижу, что на левой ноге у него там, где пятка, какой-то имплант в виде такого шарика. И он как будто бы вот так на этом шарике, знаешь, так вот ногой туда-сюда, туда-сюда. Мгм. Тоже считывается шарнир. Я ему передаю вот его аспекты. Говорю, что его рациональная часть приказывает ему, его подсознание убрать все чипы, импланты, все программы и убеждения, которые мешали процветанию его божественной души, здоровью, омоложению, жизни. И я показываю аспекты, и там вот это то, что мешает ему быть, вот это как раз женщина, такая полноватая, в каком-то как будто бы какой-то халат такой красный с цветочками, что-то вот такое рябенькое. Я ему передаю, что он может отменить все эти решения, когда он вредил своей божественной душе, простить себя и вместо этого наполнить все его пространство гармонией, светом, любви. И вдруг оно так пух и исчезло. Все. Вот так просто, как знаешь, пух, и все исчезло. Я ему передаю, чтобы он стер со всех информационных полей все, что было раньше. Оставил себе только позитивный опыт
Мгм. И вот он снова еще по пространствам поднимается вверх, и как будто бы он рождается, но на голове у него, он как ангел такой, знаешь, пробирается сквозь, пробивается, буквально как росточек. А на голове какая-то штука у него черная. И эта штука его постоянно вот поворачивает его голову влево. Мгм. Что это за программа? Так, вот это, как только я погрузилась, вот это я слышала, вот это к. А была ли у него какая-то Катерина? Сложно спросить. Альбинос, можете кивнуть головой или сказать нет? Голоса все равно не слышу. Не Короче, знаю. какая-то Катерина. Мгм. Сейчас я Ну, опущусь давай ниже, посмотрим. Мгм. посмотрю, что Что это. это за Короче, Катерина? какое-то воздействие идет от... оно считывается, Катерина. Оно выглядит вот так. На голове вот такой, как будто бы корона черная, с такими вот пиками. Потом такая темно-серая энергия с правой стороны пошла в сектор магии. Мгм. Так, но она находится в секторе магии по отношению к Альбиносу. Да. Ну, приказываю ей отвечать истину, кто она такая есть. Пусть назовется. Э, Ну, то, что... Также приказываю Нет, ей нет, отвечать. подожди, Да. подожди. Что-то Мгм. очень странное. Мгм. Потому что оно выглядит вот так, как какая-то сияющая энергия, и как будто бы ее вот так кто-то лапой захватил. Ам, Но человека там я не вижу никакого. Сейчас я посмотрю, считаю, что это за сияющая энергия чья-то. Мгм. Я вижу, что там какая-то ситуация. Это сияющая энергия. Почему-то идет спящий муж. Это, наверное, какая-то программа. А вот эта черная энергия как будто бы капает. Типа валерьянку или что-то капает. Мгм. И вот этой светлой энергии дает вот так выпить, и так пух, как хлопнет по рту. Так, что это обозначает? Я слышу управляющая система. Она опять звучит, Катерина. Хм. Управляющая система сознания. Но там нет человеческих, как будто... Может, это как какое-то название какой-то программы? Или что это? Сейчас я посмотрю, с чем это связано вообще-то. Мгм. Потом от сектора магии пошло вот так, где сектор духов, вот под ногами. Там вижу лицо Альбиноса, который говорит, и перед ним такая черная книга. И я слышу, читает афоризмы. Мгм. Спроси у Альбинуса, что это за афоризмы он читает, что это такое. Я вижу, он вот так книгу эту поворачивает, а там такая темно-красная обложка, и там такой ярко-желтый, как у этого петуха было, ноги, а там как коммунистическая это молот и серп. Мгм. Так, как называется эта книжка? Я слышу коммунистическая идеология, магия ума. Мгм. Так, что произошло с Альбиносом, когда он ее читал? Я вижу его маленьким ребенком.
как будто бы он в таких подколеночках белых. И вижу, что ему прикалывают эту звездочку. М. И вижу, как от этой иголочки вот идет просто вот так как змейка, просто в сердце считывается прошивка сознания, коммунистическая прошивка сознания. Мгм. И вот так вот пошла эта такая волна, и она вот так соединяет сектор магии, и опять вот эта Катерина. Что за Катерина? Как связана эта Катерина с Вот она. вожатой? Кто она? Нет. Ой, ну не догадаешься точно. Ну, тогда рассказывай. Катерина — это вот эта пушка, Катюша, так пух-пух-пух-пух-пух-пух-пух. Я вижу, она вот так стоит, и вот такими Катюша. Мгм. лучами, вот так чух-чух-чух-чух-чух-чух. Вот. Считывается сила эгрегора коммунизма. М. Вот. И именно те же энергии, которые вот излучались из его сердца, когда он обращался к этой женщине. То есть он не проявлял к ней человеческую сторону, а отворачивался от себя и доминирующие программы. То есть и вел себя так, как запрограммировали его вот эти программы. Идеология. Идеология. Мгм. Хорошо, Виктория, давай посмотрим, на что согласился Альбинос, когда принимал эту красную звезду, этого посвящения в октябре-то. Я слышу удар, инфаркт, и вижу тот момент, когда у него вот этот инфаркт типа был, хотел быть, скажем так. Мгм. Так, что он И отдал? сейчас я еще посмотрю, Да. куда пошла эта, она считывается хвылька. То есть хвылька – это волна вот эта. Мгм. Она пошла в нижний портал, и там такой, я слышу, коммунистический эгрегор, и выглядит как такой огромный, почему-то колотун идет. Оно все там клокочет, вот так, такой черный, как чугунный, такой шар, все постоянно там гудит, клокочет, как-то странно все. И слышу эгрегор коммунизма, Мгм. и идеология брехни. Вот так идет. Мгм. И вижу ту же сущность, которую я видела уже. Вот этого Люцифера. Мгм. Он вот там в этом. И я слышу утилизация душ. И вот так идет от сектора Первого Творца такой ручеек. И я вижу, что там эти души вот так кап, кап. Вот как это вот капала Катюша. Мгм. Вот точно так же. И эти светлые души так просто безвольно падают туда. Как капельки. Хорошо, Виктория, давай вернемся к этому контракту. Да. Так, спросил Альбиноса, видит ли он этот контракт, его последствия. Да, он видит. Мгм. Передай ему, что он может отказаться от этой коммунистической идеологии, расторгнуть контракт. Я вижу, как он берет эту звездочку и прикалывает этой пионер-вожатой. Но в Мгм. этот момент его душит красный галстук. И вот этот красный галстук, он точно такой же, как эта женщина была в этом халатике. И он его вот так вот душит и тащит куда-то. И я Мгм. передаю Альбиносу, чтобы он успокоился и остановился. Что это такое? Это вообще ничего этого нет.
это иллюзия. И он так раз и смотрит. Я говорю, этого нет, это было, все, что было, этого нет. Я ему передаю, чтобы он сейчас развязал этот красный галстук, и я вижу, что Пионерский. Мгм. он какую-то такую книжечку маленькую, тык, вот так на стол положил. Я открываю, там его фотография. Это как комсомольский билет или что-то такое. Ага. Как Да-да. будто бы вот такая книжечка, там его портретик. Я передаю, что он может отказаться полностью. И вижу, да, еще вот эту комсомольскую эту снимает с себя и поднимается вверх в сектор Первотворца, летит как ангел. Я ему передаю, чтобы он стер со всех информационных полей любую идеологию, которая направлена против благополучия его божественной души, его духа, осознания его силы, гармонии, жизни. И я вижу, как он вытаскивает, он стоит как какой-то Геракл огромный и вытаскивает вот у него, знаешь, как это получилось? Мгм. Это смотреть не для слабонервных, короче. Короче, это получается вот так, как будто бы, знаешь, кто-то его так засосал, заглотил, просто его часть. Вот это что шло, его кусочек, да, а Мгм. оно просто вот так, как вытащили, знаешь, как гантели, вот так, как будто бы М. Высосали, как будто он высосали, да. желеобразный, да? Да, но это все такое, это тяжело все сделать, да, и оно Мгм. сейчас все возвращается. Оно не такое легкое, как желеобразное, потому что это каждый день, каждое решение, и оно все вот так собиралось. Я передаю Альбиносу, что это все прошлое, а все, что прошлое, того нет, это иллюзия. Пусть он очистит все его божественное живое сознание, живую душу от всего чужеродного, а мне идет любопытного, и снова эти проявляются с этой их матрицы. Я передаю, они находятся в секторе магии, пусть забирают всю их. И опять Воздействие, магия. Мгм. эта ножка так чух, и Пусть опять это все. убирает их энергии, их подключки, И прослушки. он вдруг берет вот этот, у него какой-то коричневый то ли пиджак, но похоже, что это как какое-то пальто или что. Вот так берет и Мгм. смотрит, Так. и там видит такое, как считывается жучок. Я передаю, чтобы он сжег этот жучок его божественной энергии, Мгм. показывая ему, тут интересно, как я сожгла вирус и чувствовала себя заболевшей там 2 часа, да, Мгм. поработала и все раскрутила этот вирус и уничтожила. И я ему это показываю, как это работает. Все это энергия. А он так смотрит, как я ему, как списывает, знаешь, посмотрел у себя что-то там сделал, посмотрел, сделал. Я ему передаю эту информацию, чтобы он на раз, два, три уничтожил все чужеродные антенны, чипы, импланты, программы, радары, освободил свои руки от этих имплантов, отменил те переломы, которые у него были, возобновил гибкость его физического тела, его мышления, его сердца, наполнился его собственными энергиями любви, гармонии, процветания. Я вижу, как эта хлипкая дверь так просто Мгм. вылетела в сектор магии. Вот, я передаю ему, чтобы он закрыл все порталы в его личное пространство и физическое пространство. И вдруг я вижу дочку, которая на стене говорит: папа, я же тебе говорила. И со стены вот снимает, это знаешь, как выглядит? Как какой-то коврик, как будто бы из черной бумаги его так сложили, как мы снежинки вырезали. И Мгм. вырезали такой. А она такой квадрат, но внутри повырезано так все. Снимает это, выбрасывает. И выбрасывает тоже такие сапожки черные. Мгм. Я передаю ей тоже информацию, чтобы
и Альбиносу, чтобы он очистил все его физическое пространство, эфирное, передал информацию и очищение, все, что касается его рука, его разум, пусть наполняется его собственным светом, гармонией, молодостью, здоровьем и процветанием. И вдруг я вижу, как из этого считывается робот из рук, сходят вот эти импланты, как будто бы они Перчатки. металлические. Нет, они как будто бы внутри металлический каркас. Я А. передаю, чтобы он вернул своим рукам гибкость, Свои живые да, руки. ногам. Все свои физические органы проверит, глаза, уши, все очистит от чужеродных энергий, имплантов, руки, ноги, все его органы. Все пусть выталкивает своего пространства, очищает его генетическую память от присутствия чужеродных энергий, других людей. Пусть он убирает все привязки, подключки и очищается полностью, восстанавливает суверенитет, свою внутреннюю власть над своей душой, над своим телом. Хорошо, пусть Альбинос подготовится, все это сделает. На счет 3 мы зайдем в тот момент, когда это все произойдет. 1, 2, 3. Он это сделал, и выходят эти костыли. Я ему передаю, чтобы он эти костыли выталкивал полностью и излечивал. И он как будто бы зашивает. Вот там, где правая нога. Я ему передаю, чтобы он полностью восстановил целостность, гармонию и забрал все его частицы энергии со всех тех мест, где он терял, со всех эгрегориальных структур, магнетических. А эти оглохли. Они дын-дын-дын по своим наушникам, а там такое, знаешь, как Шум. вакуум, ничего нет, вакуум. А вообще? Вообще ничего Нормально. нет. Обрыв связи. Да, да. Хорошо. Так, очищаем пространство, поднимаемся вверх. Мгм. Посмотри сейчас, как выглядит Альбинос. Он такой огромный, и вот так он держит. Я ему говорю, что это там еще в сердце такое черненькое, какая-то зацепочка. А он говорит, что это ему мама положила. Когда это произошло? Да? Что это? Да, что это такое она положила? Что это за Я программа? вижу, он маленький ребенок. Сейчас я посмотрю. Да, То маленький. ли он родился уже, но он как будто бы сосет вот этот большой пальчик. Ну, этот пальчик черный, от этого пальчика, это не его палец, это какой-то имплант, ну, кто-то чужой, да, энергия чужая, как будто бы большой такой палец, не его. Я ему передаю, чтобы он посмотрел, чей это он палец тут в рот взял и зачем. А он говорит, что он зависит от мамы. Он говорит, моя мама убеждает меня покинуть мой мир. А я говорю, и что будет, когда он покинет этот мир? А он говорит, я не знаю. А где он, его мир? А он готовит, мама готовится к родам. А он боится. Мама с ним не общается и не дала ему надежду. Она не дала вектор направления ему. И я вижу, что это та зацепка, по которой он, вот я вижу, как он отворачивался от женщин, потому что вот это так сработало. Мама как бы отвернулась от него и не объяснила перед родами, что не поддержала его и не объяснила.
не проявила вот этой дружелюбности. М. Я ему передаю, что вот он такой большой, сияющий, и он прошел этот путь, и он уже понял, что он простил себя, и пусть он сейчас даже маму простит и передаст себе в том моменте, что он божественная чистая душа, и он рождается для обретения нового опыта, и все, что он сделает, будет правильно. И я вижу, как происходят роды, буквально как будто бы пух, Мгм. и он родился. Я ему передаю, что он родился как ангел, чтобы он сейчас, в моменте своего рождения, вернул себе всю его генетическую память, чтобы он вернул всю свою силу, гармонию, здоровье. И я вижу, он вот так рукой из сектора интерферента, вот так рукой закрыть сознание. Я ему 4 года ему было. Я ему передаю, чтобы он этот момент отменил. Пусть он открывает глаза и смотрит на мир широко открытыми глазами и понимает все происходящее, как оно происходит на самом деле, на глубинном уровне. Мгм. И я вижу, как он вот так говорит «уйти», приказывает кому-то уйти. Вот это, знаешь, как снова, это как, знаешь, шарик, как будто бы кто-то лапой черной ему. И я передаю ему в том моменте, чтобы он сейчас открыл вот этот имплант, радар, на это событие притянулось, да, то есть он как бы запретил излучать свой собственный свет, а света места не бывает, значит, а это в проекции есть, существует, то есть логистика это уже, и на это они уже как бы насаждают их перекрученные программы. М. Я ему передаю, чтобы он возобновил свое собственное сияние, разумение, свою собственную силу. И у него вот здесь, вот там из головы, где это искусственное, это все вертелось, сейчас начинает все сиять. Я вижу, как эта черная корона просто разваливается. И этот черный палец тоже уходит. И я передаю, чтобы он простил себя за все те моменты, пагубных отношений с мамой, с людьми вообще, и очистил всю его генетику, забрал. И вот я вижу, как его энергосфера как будто бы сама в себя вот так вот превратилась. Я ему передаю, чтобы и он как бы переродился, что Мгм. он сейчас в данный момент родился заново, с обретенным опытом, но все эти негативные последствия пусть он стирает, и все чипы, импланты, подключки, соглашения. Пусть отдают карму за все эти последствия, за все эти воздействия истинным виновникам. Пусть применяет на них же. Да, очень интересно. И он стоит и говорит, я тут, я тут. То есть он попал туда, где должен быть, по Мгм. его плану божественной души. Это отлично. Да. Мгм. Хорошо, Виктория, очищаем пространство, поднимаемся все вверх. Мгм. Посмотри на Альбина сейчас, как он выглядит еще раз. Мы находимся в очень хорошем пространстве, говорим друг с другом, разговариваем. Вот, Мгм. да. Мне идет, что это наше было общее соглашение. Мгм. Ну, Хорошо. правильно, наша душа все Мгм. спланировала перед воплощением. Хорошо, Виктория. Мгм. Спроси у Альбинаса, все ли сделали мы для нее на этом сеансе? Да, он благодарит нас. Вот так вот. Мгм. Руки у него свободные, как крылышки 2. Мгм. Здорово.
Хорошо, тогда прощаемся с Альбиносом. Мгм. Отсоединяйся, Виктория, от всех и всего, поднимайся вверх, Мгм. проверяй твое личное пространство, все замороженные ситуации, все вот эти чужеродные энергии, отправляй на аннигиляцию, Мгм. наполняй все энергией любви, жизни, гармонии, света. Да. Хорошо, я посчитаю от 1 до 3, ты увидишь физическую реальность, где с тобой будешь разговаривать, будешь себя чувствовать великолепно. 1. Нормально. Нормально. Интересно было. Как вы себя Интересно. чувствуете? Хорошо. После такого сеанса только хорошо должно быть. Конечно. Да, Ух ты! Столько Видите, много. какие пласты повыходили. А самое важное, как я говорю, включить вот такого осознанного пофигиста, не брать во внимание их претензии. Вот, они говорят: "О, ты там что-то там наделал или наделала". Пофиг, этого нет. Все, стерла, ничего нет. Сегодня родился, все по-новому, все. То есть верить в себя, Вот именно. что все хорошее впереди.